Я на море гляжу из мраморного храма, в просветах меж колонн. Так сочно, так упрямо бьет в очи этот блеск до боли голубой. Там благовоние, там звоны, там прибой, а тут на вышине одна молитва линий стремительно простых. Там словно шелк павлиний, тут целомудренность бессмертной белизны. О, муза, будь строга! Из храма с вышины гляжу на вырезы лазури беспокойной. И вот восходит стих, мой стих, ногой и стройный, и наполняется прохладой и огнем, и возвышается, как мраморный, и в нем сквозят моей души тревоги и отрады, как жаркая лазурь в просветах колоннады.